Сегодня с вами в выпуске я покажу вам, как стать путешествовать на природе. Давайте, погнали. Смотрите, мы сперва должны уничтожить в руках. Если мы поймаем его, мы должны его показать. А если мы не поймаем, тогда мы должны вам показать, как надо в природе путешествовать. Нам надо сперва мощное оружие вот такую. Чего стрелять? Ну, кстати, вот это не было у меня, правда, это не может быть. Это не я такой видел. Придумал. Это просто моя мама придумала. Итак, если вы поставили лайк, подпишитесь на канал и что-то не ставите. Кончик вот он, ситуации. Все. Попались, ребят.